Здравствуйте! В этом видео вы узнаете и увидите, как лечить простудные заболевания с помощью горчицы. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик и слушайте внимательно. Горчицу применяли с древних времен в качестве отхаркивающего и противокашлевого средства. Лечебный эффект достигают благодаря антимикробным, противовоспалительным и согревающим свойствам горчицы. Также ее успешно применяют для улучшения пищеварения. В прошлом веке детям прикладывали пластыри с горчичным порошком, горчичники на спину. Это подтверждает тот факт, что горчицу, как эффективное средство против простудных заболеваний, признает как официальная, так и народная медицина. Горчичники согревают, облегчают дыхание, вызывают прилив крови. Применяют их при бронхитах и воспалении легких. Сейчас горчичники почти не применяют современные родители, а зря, ведь это незаслуженно забытые эффективные народные средства. Эффективными также считаются горчичные ванны. Хронический насморк лечат следующим образом. Нужно взять носки, для лучшего эффекта желательно шерстяные, и насыпать внутрь сухой горчичный порошок. Можно использовать и хлопковые носки, на которые следует надеть еще одни шерстяные или махровые. Обязательно носки одевать на сухие, а не мокрые ноги, так как если горчица намокнет, она будет сжечь кожу, стоп. В этих носках следует лечь спать. Возможно, будет несколько дискомфортно, но для исключения можно и потерпеть. Этот метод называют метод сухого разогрева. Утром ноги следует помыть, вытереть насухо и одеть теплые носки. Хорошо себя зарекомендовали ножные ванны с солью и горчицей. Готовится лечебный раствор для ванн очень просто. Нужно взять 200 грамм соли и 150 грамм сухой горчицы, развести в теплой воде. Лучше всего наполнить ведро, чтобы большая часть ног была покрыта лечебной ванной. Но можно и в миске, как вы видите в этом видео. Для большей эффективности накройте ноги полотенцем или пледом, чтобы они лучше пропарились. По мере остывания подливайте в ведро теплую воду. Парить ноги следует 20-30 минут, после чего быстро вытереть насухо и одеть теплые носки. Такие ванны наиболее эффективны на начальных стадиях заболевания при первых признаках хвори, боли в горле и насморке. Такая ванночка облегчает отхождение мокроты при кашле. Помните, если температура вашего тела больше, чем 37,5 градусов, парить ноги нельзя. Простудные заболевания и даже пневмонию лечат с помощью горчичных ванн. Для этого размешивают в отдельной емкости 300-400 грамм горчичного порошка и подливают в ванную с теплой водой. При боли в горле можно приготовить эффективное лечебное средство для полоскания горла. Вам потребуется по 1 столовой ложке семян горчицы, соли и меда. Добавьте эту смесь в стакан кипятка и добавьте сок половины лимона. Через 15 минут средство для полоскания горла готово. Можно, конечно, купить средство для полоскания горла в аптеке, но если вы отдаете предпочтение натуральным средствам и более дешевым, чем аптечные аналоги, лучшего рецепта вам не найти. Гайморит и насморк можно лечить следующим образом. Возьмите небольшой кусок ткани, смочите ее горячей водой, заверните этой тканью сухую горчицу и положите на переносицу, на область между бровей. Оставьте так на 10-15 минут. Перед применением этих рекомендаций проконсультируйтесь с вашим врачом. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк внизу под видео, подписывайтесь на канал и поделитесь ссылочкой на этот обучающий видеоурок с вашими друзьями. Пока-пока.